Мабуть, кожна жінка любить хутряні вироби, проте любити їх замало. За ними ще потрібно вміти правильно доглядати. Проте яким чином зберегти бездоганний вигляд вашого хутра, дізнаємося прямо зараз. А допоможе нам у цьому наша наступна гостя. Давайте знайомитись. Слава Лінс, дизайнер чоловічого та жіночого одягу, організатор показів та модних вечірок, дизайнер хутряних виробів. Ми вітання, пані Слава, Приємно бачити вас у нашій студії. Тож, мабуть, перше питання розкажіть, які взагалі види хутра існують. Здравствуйте. Существуют разные виды меха, но основные, конечно же, это синтетический искусственный и натуральный. Натуральный, конечно же, подразделяется на длинноворсовые изделия и коротковорсовые изделия. Но ну, а синтетического сейчас у нас очень много меха, разного какой хотите. Также мех бывает окрашенный, бывает, когда он натуральный, он естественного цвета, выщипанный, выстриженный. Ну, сейчас, конечно же. Нато тобто що є внимание. де розгулятися, да, так? Є де розгулятися, да, лише б було ваше бажання і фінансова можливість. Але все ж таки слідкувати за хутром потрібно вміти, так? Я розумію. Ну, конечно. Ось розкажіть нам, будь ласка, саме з чого потрібно починати, можливо, якось його зберігати особливо. Ну, саме перше це, конечно же, якщо у тебе є мехове изделие, конечно же, ти должен його любити. Mm -hmm. Ти должен його цінити. Конечно же, не одевать в дождливую погоду. Ну, у нас такой климат, что непонятно, утром вышел из дома одна погода, в обед другая, вечером третья. Вот. Но в любом случае, если ты пришел с улицы, снял с себя шубу, необходимо ее стряхнуть. То есть все вот эти вот брызги, все это должно разлететься. Короткие изделия. Изделия из короткого меха необходимо расчесывать против ворса. Изделия из длинного меха с, с ворсом по по шерсти, скажем так, вот, погладить. Когда ты хочешь просушить вот то, что ты с себя снял, да, шубу у тебя там, или курточка, или полушубок, необходимо, конечно же, не вешать возле батареи, не вешать там, где попадают солнечные лучи, то есть отдельно на вешалочки аккуратненько повесила и спокойненько себе изделие сохнет. Вот. Ремонтировать, конечно, обязательно. Очень многие девушки, женщины любят носить у нас изделия тут протирать сумкой, повесила на плечо, очень быстро все это протирается, буквально один-два сезона, необходимо вовремя ремонтировать, то есть заменять эти участки, которые протерлись, на более новые, чтобы всегда вы выглядели хорошо и вам было комфортно. А что до того, как правильно прати худренивые работы? Можно что-то сделать? самому мудше? Потребно звертатися до химчистки, например, как вратить Ну, конечно же, стирать я рекомендую только изделия синтетического меха. Ну, в стиральной машинке есть ручная стирка, пожалуйста, пользуйтесь. Ни в коем случае не ни засовывать в стиральную машинку изделие из натурального меха, ни в коем случае не стирать даже руками, ни в коем случае не порошок, не замачивать в тазике, в ванне. То есть все это задавать, конечно же, в химчистку. Я всегда за химчистку, потому что бывают всякие разные случаи, когда мех просто вот начинает выпадать, потому что неправильно почистили шубу, и потом сделать уже ничего невозможно. Вот, конечно же, если есть какие-то загрязнения, необходимо удалить губочкой аккуратненько, э, растворчик сделать неконцентрированный, то есть водичка, чуть-чуть спиртика, соли, губочку намочила, почистила и все. Но лучше, конечно, в химчистку и предупреждать, чем вы испачкали, потому что иначе можно просто остаться без верхней одежды. А что до того, как сберегать, например, в литку утренние вырубы? Адже зиму мы проносили, доглядали за нею, лето пришло, мы сняли, та забыли, так бы говорить потребно уйти из ситуации. Но перед тем, как ты отправишь свою шубу в шкаф, необходимо, конечно, ее почистить. Либо ты самостоятельно это сделаешь, опять-таки, с помощью этой губочки, либо ты сдашь химчистку. Вот. Необходимо понимать, что расчесывать изделия из натурального меха можно только железной щеткой. Вот. Я, конечно, опять повторюсь, что я за химчистку. После этого необходимо приготовить специальный чехол. Для изделия. Вот. Это не должен быть ни в коем случае полиэтилен, только натуральные ткани. То есть это лен, это хлопок. Делаешь в тазике мыльный раствор из хозяйственного мыла. Ну, просто вот, натираешь на терочке мыло, растворяешь его в теплой водичке, туда опускаешь этот чехольчик, не выжимаешь, просто его достаешь, он высыхает, uh -huh. потом пропиточкой, аэрозольчиком против моли проходишь. Это все. И свое изделие вот в этот чехольчик. И в шкаф. В шкафу ни в коем случае не должны висеть вещи плотно. То есть шуба должна висеть отдельно, чтобы было расстояние между другими вещами. Чтобы ей было комфортно. Да, щоб було комфортно. <свят> да. так. А еще до тенденції цього року. Розкажіть, будь ласка, що зараз взагалі модно одягати? Можливо, якась особлива довжина є чи особливий вид хутра? Ну, конечно, сейчас модные подиумы предлагают грандиозные. грандиозные просто масштабы разнообразия вот но в моде сейчас цветной мех mm -hmm. вот он может быть длинноворсовый коротковорсовый это может быть выщипанный выстриженный мех но он должен быть цветной в сочетании разноцветный даже ну, для смелых конечно модниц mm -hmm. то есть когда это шуба воротник, допустим, ярко розовая, сама шуба тоже из различных кусочков различного меха, это тоже очень интересно смотрится. То есть я так думаю, что мы попали в какое-то сейчас беззаботное такое детство, да, где хочется веселья, радости и какого-то настроения. С длиной, конечно же, любая длина, кому какая комфортна. Вот модно то, что я ношу, да, всегда наша эта фраза. То есть человек должен понимать, что мода модой, но тем не менее, насколько комфортно он чувствует себя в этой цветной шубе, комфортно ли ему. И опять же такие, кто-то любит очень коротенькие полушубки, кто-то любит жилетки, кому-то комфортные автоледи, да, кто за рулем девочки, кому-то жилетки комфортные, длинные, чтобы прикрывали колени, кому-то хочется вообще себя закутать в меха с ног до головы. То есть у всех разные, разные вкусы, предпочтения и взгляды. А что до человечей моды? Вона взагалі подрезняется від жіночої та догляд за человечим утром. какая-то разница? Ну, конечно, мужская мода отличается от женской, но все равно мужчины сейчас тоже в тренде в тенденциях цветного меха. Очень многие клиенты мои просят сейчас. Мы не хотим. Мы не хотим носить однообразное, мы не хотим носить что-то скучное, мы хотим тоже эффектно выделяться из толпы. Мужчины себя любят тоже, и мы должны их всячески поддерживать и вдохновлять всякими своими изделиями. Тобто чоловіки на не дивилися на жінок, так і думають, чого да. ми відстиємо. Давайте да. ми також будемо да. гарно да. та яскраво виглядати. Да. Зрозуміло. Хочу ще спитати: ви взяли з собою роботу? Так, вона знаходиться зараз в розробці. Розкажіть про неї більш детально та взагалі як це відбувається. Бо мені і телеглядачам дуже цікаво. Насправді ми ніколи такого не бачили. Дякую, большое, дуже приємно. Це мужська. Курточка и шуба. Я уже вам рассказывала, что у нас такой климат, что приходится, вот утром вышла одна погода, в обед другая погода, вечером третья погода. И вот я своим клиентам сейчас предлагаю с одной стороны изделия делать кожаным, если, допустим, что-то сырое, да, какой-то мокрый снег, допустим, а с другой стороны изделия делать меховым. То есть, когда пошел снег, тебе тепло. Угу. вообще конечно за границей вот э, отмотать если вот допустим прошлое столетие та же италия э, модные были меха э, которые носили вовнутрь ну хотя в принципе даже если отмотать вообще в древность то в принципе все наши там правители раньше тоже носили мехом вовнутрь то есть так конечно теплее вот. но мода есть мода красивыми все хотят быть поэтому мы вот носим мехом наружу. Но я предлагаю вот изделия двухсторонние. Сейчас вот мы как раз работаем над вот этой uh -huh. вот курточкой шубой которая будет двухсторонняя: с одной стороны кожа, с другой стороны мех. Как человеку захочется под настроение, под погоду, так он и носит. А это, так понимаю, та кулеровый, утро, кулеровый про вы и так? Да, да. Uh -huh. да. То есть такая приемное на дотик, да. тоже гарное, да. и это натуральный хутро, так? Да, я конечно, конечно. Uh -huh. Это натуральный мех, натуральная овчина крашеная темно-фиолетового цвета очень хорошего качества купленная на аукционе для моего клиента чтобы ему было тепло а взагали как вы створюєте работу так ось вы зараз разрублю дану да данную куртку так mm -hmm. а вы плану это якость создал египте малю и ты роботы ски якісь егись размеры снимаете акции бывает сам процесс и дизайнерской думки ну конечно же это идет полноценный контакт с клиентом. То есть он мне говорит, мне нужна вещь на зиму. Мои пожелания, чтобы она была там какой-то определенной длины. Вот, чтобы бывают даже пересылают картинки. Вот мне наподобие такого или наподобие такого. Но я, допустим, понимаю, что определенному типажу человека, но обычно это клиенты, с которыми я уже работал, и учитывая специфику деятельности и допустим прислали картинку, а я понимаю, что человеку в этом будет некомфортно, что будет дискомфорт, что это вещь не для него. Да красивая картинка, она популярна в интернете, но это не его. Ну и конечно пытаешься сразу так вот аккуратненько подвести к тому, что наверное, да, чтобы совместить то, что хочется человеку с тем, что ему подойдет. Вот и уже в этом контексте как бы дальше работать. То есть выбрали модель, сняли мерки, посчитали сколько это по себестоимости, закупили. И, конечно же, прежде чем это все кроить и работать дальше из натураль... с натуральным мехом, вот с натуральной кожей, конечно же необходимо все это проработать на кусочки ткани. То есть это раскраивается все из определенной ткани специальной, примеряются, посадочка идет по фигуре, потому что остаются следы от иголок, остаются дырки. Этого никак мы не можем допустить. Вот. То есть я работаю, чтобы было качество, чтобы не было вот Китайської продукції дуже популярне скліний. Я так розумію, це дуже така відповідальна робота. Це не тканина, так і тут все буде видно, якщо щось не так кудись зробив. А ще хочу спитати про чудові ваші роботи, які в нас є. Ви взяли з собою декілька слів. Розкажіть про них. Ось, наприклад, ця шубка пальто. дуже гарно таке. Дякую большое, мені дуже приємно. Це на самом деле, платья. А, на пятый, да. а выглядай... платье Объясняем. Вот это платье вручную вырезано здесь в перфорации. Угу. Вот. Э -э опять же таки использован так. мой любимый, наверное, прием, то есть кожей наружу или мехом наружу. То есть здесь мы не попадаем в это платье на улицу, оно носится под низом, под шубой. Но это зимнее платье, то есть, когда нам холодно, мы одеваем эту вещь, и нам тепло. Вот. Дуже цікаво та оригінальне, бо насправді я ще такого не бачила. А з іншого боку, також можна подивитися так. Да, Там конечно. дуже гарна спинка. Я бачила да, так Спасибо на большое. насправді виглядає дійсно як пальто, звичайне зимове, да? і мені здається, дуже так оригінально. Спасибо Якщо большое. хочеш бути особливим, то можна користуватися такими ідеями. Дуже гарні рукава зроблені. Ну я завжди за здоров'я. Чоловік має бути здоровим, поэтому йому має бути тепло. Погода у нас. бывает разное, и максимально вот эти места должны быть защищены, и остальные тоже. То есть поясницу нужно закрывать, горло, то есть человек должен быть максимально утеплен. Вообще, я бачу, у нас так уж и работы, это уже штучных утро, так да, я разумею? Да, отделка вот на рукавах у пальто, это, конечно же, натуральная лама, а та шубка, которая за мной, это искусственных. А взагали есть разница, когда вы работаете с так между натуральным и штучным хутром. С чем важче работать? Ну, как сказать, когда есть вдохновение, легко работать со всем, искусственный или натуральный. То есть ты понимаешь, что ты делаешь для конкретного человека, вот, либо ты делаешь для себя. И, конечно же, ты не смотришь, искусственный это мех или натуральный. Понятно, что если это натуральный, то там больше ответственности. Но изделие должно сидеть на фигуре, должно быть красивым и из искусственного меха, и из натурального. Поэтому тут без разницы. А чи є якийсь термін зберігання взагалі у хутра? Ось коли е, можна зрозуміти, що все, потрібно е, купувати нове або ну, замінити його. Вже е, вийшло зі строю, так би мовити. Ну, конечно же, есть разные люди, разных разное понятие. Вот. Я бы рекомендовала, конечно, каждые годика 3-4, ну максимум 5 лет менять верхнюю одежду. Идеально, конечно, если у вас в гардеробе несколько. То есть на каждый день, под какой-то выход, под настроение, ну, это, конечно же, да. Вот. Кролик, изделия из кролика, носятся 3-4 года. Ну, вот. Норочка ну, лет 10-15, так, по-хорошему. Вот. Такие вот изделия, как мех котик морской, носятся, конечно, дольше. Соболь носится от 30 до 40 лет, изделия из соболя. Куница, очень часто ее выдают за соболь, лет 15-20 вот. Но все равно мы должны понимать, что мы рассчитываем на свой какой-то бюджет, и как-то это планируем. Если вам не нравится ваше изделие, оно вышло из моды, и вы понимаете, что оно висит в шкафу просто так, либо вы его носите, и вам дискомфортно, всегда его можно перешить. То есть мех это такой, такой вот вид, с которым можно делать все, что угодно. Можно вставочки из кожи сделать, можно поменять воротник, можно поменять рукава, можно совмещать разные виды меха. Тобто максимально бути комфортно чоловіку. А взагалі, як відрізнити натуральне хутро від штучного? Адже дуже часто нас, ну чесно кажучи, намагаються надурити, так і ось як бути обізнаним у цьому та одразу виглядати експертом і сказати ні? Це штучне хутро, не потрібно мені тут розказувати. Ну просто беріть коробочок з або і зажигалку. И если это синтетика, она сворачивается, конечно же, начинает плавиться просто как смола. Ну, вот как вы пластмассу подпаливаете, вот точно такая же будет реакция. Вот. а если это натуральная кожа, вы увидите, что это натуральная кожа. Вы, если краешек подпаливаете, эту шкуру она просто будет деформироваться. Либо начинают вот как волосы мы подпаливаем, они сжигаются точно так же. Дякую за таку корисну пораду. Впевнена Спасибо. тепер що та також будуть більше обізнані та зможуть виходити з різних ситуацій в житті. Ще хотіла запитати про вашу діяльність. Адже бути дизайнером, це, ну, на мій погляд, дуже важко. Особливо зараз, коли ну, дуже складна ситуація в країні і коли ти людина творча, яскрава, Ось як залишатися в тенденції та щоб інші тебе розуміли. Поділіться своїм секретом та взагалі з чого починати дизайнерську діяльність. Адже багато людей вони хочуть, вміють, але в них не виходить чомусь. Ну, Мне, конечно, очень приятно так нахвалили. Самое первое, с чего нужно начинать в любом, мне кажется, деле, это с открытого чистого сердца, из гармонии внутри. Это самое первое. Это залог успеха везде. Когда ты занимаешься своим любимым делом, и когда ты стараешься нести людям красоту, ну, я думаю, что всегда у тебя все получится. Ты должен понимать, что ты полезен людям. Несмотря на то, что в стране война, или ее нет, или кризис, или у людей мало денег, или еще что-то, ты всегда должен работать на конечный результат. Бывают клиенты, у которых там ограниченные финансовые возможности, идешь навстречу всячески. Бывают клиенты, которым ну, наоборот готовы тебя там премировать. Бывают клиенты, которым вот просто так делаешь какие-то подарки, потому что ты понимаешь, что человека нужно поддержать. Очень, очень тяжелый труд, конечно, именно вот он энергетический. То есть ты несешь ответственность за настроение своего клиента. Ты можешь зарядить его так на целый день, вот примерка утром, вот ты заряжаешь человека на целый день так, что у человека просто вот вырастают крылья, и он не смотрит, кризис в стране, не кризис, война, и он летит вперед и к тебе возвращается вот этот запал, и, конечно же, дальше идет, идет по нарастающей. Все внутри. Дякую, это действительно правда. Спасибо за такие парады. Еще хотела спросить, сколько времени вообще нужно на то, чтобы создать подобные шедевры? Сколько вы вытрачаете? Ой, ну каждый раз по-разному. Это же опять-таки все зависит от вдохновения, от примерок, как идет посадка на клиента. Ну, допустим, вот эти рукава я вырезала Наверное, на четыре вообще, не отходя. То есть это вручную, вырезанное, просчитанное, отмеренное. Вот, на пошив платье ушло неделя где-то. Вот. Над вот этой курточкой, над которой сейчас мы работаем, ну где-то по-хорошему нужно месяца полтора. Угу. То есть мы делаем сначала посадку из кожи, потом мы под эту кожу правильно обрабатываем мех, я не буду рассказывать, как это, такие секретики уже. То есть по-хорошему... Вот так. Uh, я знаю, что вы занимаетесь еще много чем, и на самом деле хотела спросить, где вы берете это натхнение, и а, как планировать, вы выгадали что-то, и как это сделать в жизни, ось, будучи дизайнером, ваши этапы в работе? Ну, конечно же, как только появляется какая-то идея, я сразу все записывать, зарисовывать, листики, у меня отдельная тетрадочка, там все хранится. Поднимаешь записи, ага, вот я хотела это, это. Ну, конечно же, сразу же, если какая-то вспыхивает такая актуальная, сразу же ее нужно воплощать. Но обычно, конечно, у меня все распланировано. То есть у меня есть блокнот, в котором все записано, и там все в порядке. Потому что если творческий человек себя не систематизирует, он никогда ничего не добьется. То есть постоянная работа над собой постоянно себя вот держать в системе, так же как строитель, как летчик и все остальные люди, иначе не будет результата. Значит, потребно навчатся, возможно, ходить на какие-то курсы, читать какую то литературу, вот, як ви Ну, прежде всего, конечно, работа над собой это прежде всего. Конечно, необходимо знать историю моды. В идеале, в идеале для того, чтобы ты был также успешен, необходимо разбираться в экономике, естественно, необходимо уметь это все считать, Иначе то, что ты будешь делать, оно будет в никуда просто уходить. Вот, то есть постоянная работа вот над самим собой, смотреть литературу читать, которая выходит, смотреть всякие видео. Читать им одни журналы потребна чини? Як, ну, положу, как это? вам сказать, есть такой хороший фильм называется Глянец. Вот, и там есть одна такая хорошая фраза. Умные люди глянец не читают, <свят> умные люди глянец сдают. Но приходит какая-то, конечно, когда мы учимся, и период обучения, период становления, ну, я занимаюсь этим уже 16 лет, конечно, было перелопачено огромное, перечитано количество литературы, журналов, вырезок, ну, то есть ты наполняешь себя. Но приходит какой-то момент, что, ну, я покупаю все эти журналы, ежемесячный набор у меня есть но я не всегда их даже успеваю просто пролистать, потому что очень много работы, очень много каких-то своих нюансов и то, что ты накопил за предыдущие года, начинает у тебя вот в подсознании всплывать и ты просто этим пользуешься. То есть чем ты себя напитаешь, то потом ты будешь отдавать. И важно понимать, чем ты напитаешь себя. Ще таке питання: як потрібно готувати себе та своє робоче місце? Ось перед початком роботи, чи взагалі це має якесь значення? Адже мені здається, у творчої людини повинна бути і творча аура, чи творчі безл? Також підходить. Да, творчий безпорядок теж должен бути обов'язково, тому що ну. Когда ты сочетаешь много всего, ты начинаешь вспоминать, там у меня в загашничке кусочек того, кусочек того, все это начинаешь доставать. Ну и, конечно же, чтобы это все было развешено на вешалочке, тоже такое должно присутствовать. То есть у меня все ткани, они висят на вешалках, даже маленькие кусочки. Я должна понимать, что я подошла, вот это все пролеснуло, сегодня мы работаем с этим, с этим, с этим, вот это вот так, это вот так. Но какие-то лоскуточки все равно, которые Пригодятся, они должны быть. Ну, в порядке, конечно, должны быть машинки. Машинки всегда должны блестеть. В них всегда должно быть залито масло, проверенное мастером. Ну, это, конечно же, это обязательно без этого никак. Дякую вам, пані Славо. Я знаю, що ви наразі працюєте над великим проєктом вашою колекцією. Я бажаю вам творчого натхнення. Дякую за корисні поради за те, що навчили нас з глядачами слідкувати за собою та за хутром та взагалі знаходити той творчий настрій. Ви Дуже щира людина. Дякую вам за участь у нашій програмі. Тож, виявляється, глядачі за всім у житті потрібно слідкувати. Я впевнена, якщо ви почнете приділяти цьому більше часу, то і на інші речі ви подивитесь зовсім з іншого. Боку, а ми з вами на цьому прощаємося і зустрінемося вже на наступному тижні з іншими не менш корисними та цікавими порадами. Тож бережіть себе та на все добре!